Hyundai X35. Стучит ДВС. Снятие двигателя. G4 КД. Понеслась. Беглый анализ сейчас произведем. Тормозуха у нас тут какая-то черная, бурая, нездоровая. Поменять бы. Тикорчик. Подгнивает все. Капотик. Сейчас поднимем. Сливаем масло с Hyundai. Металлика немало. Прогноз не веселый. Сейчас посливается. Уже кое-что ослабили, открутили гайки приводов. Ну, автомобиль в принципе не в плохом состоянии. Есть такой бурубух. А так даже днища. Задние брызговики, лонжероны. В принципе все живое. Все так неплохо по коррозии. Поддон у нас тут чуть-чуть такой вот сыренький. Вот здесь что-то течет. Будем разбирать. Снятие двигателя идет полным ходом. Раскидали всю проводку, косу, рампу, слили бензин, все фишки. Все подписываем, раскладываем. Стараемся сохранить все заклеимочки, все дела. Все раскладываем по болтикам отдельно, чтобы все грамотно собрать. Ничего не потерять. Если что-то не так, лучше все стараться подписывать. Сейчас будем это продувать от песочка. И нас очень удивил песок. Узкого его очень много. Двигатель практически готов к снятию. Все раскручено, разобрано. Вот это вот забавно. Сейчас разберемся с выпускным коллектором. Ну и в принципе все, можно мотор вниз опускать вместе с коробкой. Вот такой AX-ик. Коллектор у нас вышел прямо снизу, что очень удобно для снятия двигателя. Что у нас по катализатору? Ну есть, да ну, что-то забито. О, нет, есть небольшой. Да все, уже не походит. Нет, и вон ямка, есть ямка. Уже вот здесь оплавленность есть снизу. Надо убирать. Промятость. Так, при анализе запчастей, вон смотрим, у нас впускной коллектор, а тут прямо не то что сыро, там он масло внутри катается. Йо, это откуда сапунил двигатель, он уже устал. Капитально, конечно. Двигатель готов к снятию, много чего откручено. Фактически уже это голый столб. Сейчас будем снимать. Двигатель снят. Приступаем к съему автомата. Да, вот эти каналы слишком огромны для охлаждения. Начинается техническая разборка двигателя. Выкручиваем датчики. Ух, сколько металлика на датчиках, конечно, гора, да. Пожрала в движке все. Вынимаем, интересно. Сняли датчик. Тут какая-то фазовращатель дрянь. Здесь вообще сеточка что-то разбита, непонятно чем. Управляющий клапан. Управляющий клапан. Да. Ну и здесь, конечно, понятно все. Хо-хо. Такой двигатель на AX. Двигатель отсоединен от автомата. Автомат остается на земле. Его сполоснем. Ну, мотор, в принципе, практически готов для разборки технической дефектовки. Снимаем поддон. Хорошо приклеен, чуть-чуть заржавел. Будем убирать всю ржавчину. Это, конечно, надо все убрать. Ну и что тут у нас? О, может, все-таки масло левое хапнули? Или меняли редко? Просто слабо меняли масло редко. Ну вон тут, да, что-то, конечно. Все, прямо, смотри, какие. О, тут... как в клапанной крышке то же самое. Маслозаборник. Ой, тут, смотри, уже отваливается. Ага. И маслозаборник чистый. Ну, какие-то есть грязь, но это не на нем уже. Ну, как бы вот. Не своевременно сколько всего. Вот такой регламент 15-тысячный, то есть укладывает. Причем здесь вроде маслом все моется, да, должно как-то смываться. Грязи, смотри, видишь, нет особой. То есть Она, там, а вот это вот. вот не, ну в смысле не металлик, Ага. как бы. Ну вон металлик. Всяких таких. Хотя не, вон там. И металлик есть. Вон там, вот где, видишь, стекало. Там что-то вот. Причем интересно, что датчик присутствует в поддоне, но в проводке он не заложен в автомобиле. Универсальный G4 КД. Поддон нормально так подгнил. Поддон починим. Надо в песок отдавать. Пропесочим. Раскидали чуть вверх, сняли крышку. Ну, такое. Ну, тоже. Грязь, да. Положение. Грязь. То есть вот здесь все копится. Самое главное, вот около, видимо, это с фазников, с редвалов выкидывает. Ну, через цепь закидывает. То, что с башки, видимо, вылетает. Какашек много, да, в моторе. Так, а здесь что у нас? Ну, на натяжителе еще есть, конечно, запасик. Сейчас будем смотреть, что дальше. Общий вид
бугелей. Так, эта сторона вот эта, а эта сторона вот эта. Г-коверт настолько мощный, что болты ГБЦ выкручивает он одной рукой. Сейчас будем снимать голову. Выкрутили болты. Болты, конечно, тут такие какие-то, как универсальные. Можно с других моторов. Он уже начинает ржаветь. Один вообще хорошо. И зацеп резьбы, походу, всего лишь вот. Очень забавно. Зачем вот эта резьба? Ну, при больших пробегах даже, да, вот лет через 10 попробуй-ка достань. Раз болты... И это, кстати, не первые болты, которые загнивают тут в разных местах. Загнивание есть. Вскрыли мы G4KD. Башка, да, вся грязная. И уже просто на первом цилиндре огромные задиры, прям кожей пальца чувствуешь. Это у нас первый, да? Да, то есть вот Первый. активно весьма. Ой, йоу, да. Вообще, смотри, сколько. Камень. Каменный слой здесь, да, на его. Да. Так и по клапанам. Ничего себе, смотри, сколько. Можно намазывать на хлеб. И вот смотри, сколько, да? Это вот. Ты вот это понимаешь? Это выход охлаждения с блока, а с мизинец. Не, почему вот еще. Вот основное это какой-то Да? канал. Ну вот и все, мам. Ну всё вот. мало, да? Да, и вот это вот маленькое, смотри. Мгм. Ну вот видишь, оно вверх идет вот сюда, вокруг. Ну как бы печальненько. Охлаждение G4KD это, конечно, отдельная часть. Вот эта вот маленькая дырочка, это вход антифриза в блок. Все это течет и выходит вот отсюда Ну, покажи через поток. через маленькую дырочку. А казалось бы, все могло литься хорошо, но прокладкой все пережато, дырок практически нет. Так как нет. всё. Их нет, да, Вот. то есть и вот весь выход из блока вот через такую маленькую То есть штучку. Вот он заходит, вот он выходит. Ну это все блок. трэш. А вот этот вход это на ГБЦ, и вот здесь он выходит сквозь ГБЦ. То есть как Чуть-чуть заужали, побольше. заужали как могли, короче. Трэш. Да. Что мотор стучит? Да что-то стучит у вас мотора. Вот это надиры, конечно, феноменальные надиры. G4KD, запоротая система охлаждения, все уныло. Это прокладка без задиры с дырок. двух сторон. На тех поршнях нет. А, на то этих есть даже с двух. второй, третий задраны впуск и Вообще. выпуск. То есть тут прямо вот. Ты Да. сфоткал, ну, показал. Сейчас пофоткаю, да. Что здесь просто. При том, что смотри, здесь вообще все идеально. А вот эти... Хон да, заводской, все. Да. А вот тут, собственно, где Как будто на одной стороне, рабочая. да? Ну, рабочая плоскость, да? Угу. Поршней. Hyundai Kia такое барахло производит. Производил или производит. Сейчас уже по современнее барахло стали делать. Сняли нижнюю плиту. Это что, грязь или что такое? Отливка такая? На отливке грязь, короче. Наросты, говна. Просто Для летишь. сальник, то есть вот просто лютейший. вот это все как бы отваливается и летит в мотор. Конечно, все жрет. Потому что фильтр после определенного времени забивается, Очень и быстро. на холодную начинает работать обходной клапан в фильтре. А обходной клапан это значит, что масло идет Без мимо фильтра. фильтра просто, пока не прогреется, чтобы фильтр заработал. Это сделано для того, чтобы двигатель как бы, если фильтр забился, двигатель не работал без масла, потому что грязное масло это все равно лучше, чем никакое. Ничего. Но если Масло голодания не масло поймал? меняют плохо, если вот такое говно, то все это говно при холодных запусках, пока фильтр не прогреется. Это, грубо по-моему, говоря, крышка фритюра, в котором картофель фри жарили много все лет. это летит, все это летит в мотор. Трэш. Еще смотри, заводской герметик, который перекрывает часть. Кстати, да, вот канала. касательно сборки этого двигателя, все-таки видно, что двигатель завода не разбирался, очень много вот таких вот жирных каких-то вон, не всё знаю, просто, видишь, на герметике. как-то ужасно При том, что наброшено, вот не знаю. Обычно вообще это делается на анаэробном герметике, А здесь, который походу, вымывается маслом. Все лишнее, оно не застывает, оно вымывается. То есть застывает только там, где прижимается, оно давление застывает. Ну да, здесь очень много вот таких вот отливок герметика, прям вот каких-то некрасивых. Что-то так ужасно собрано, конечно. То есть Вынули свечки, тут смотрим.
Так, 90. Больше миллиметра зазорчик. Короче, кошмарчик. Короче, вот 90 и 85 почти пролазит. Вот здесь пролазит, походу, тоже. Крах. То есть 1,7 миллиметра зазор. Ладно, нормально. То есть еще что-то мертвое. Но Зачем даже работало. Зачем На обслуживать удивление, автомобиль? Он даже из Москвы. мотор терпел. Автомобиль-то из Москвы доехал даже, да, сам? Да. 250 плюс километров. Нормально. Ехал, терпел. Ехал, терпел, дотерпел. Ну, хоть не клинанул на трассе уже, плюс Ну, таким. кстати, да. Кстати, до клина из-за таких задиров оставалось не так и много, если что. Нога. Уф. То есть он, смотри, Что, вообще туда можно тоже. И вот это все тоже отваливается кусками и летит в мотор. Вот, вкладыши. Очень жирно. И все вот задиры в ГБЦ, это вот, Вся вот это вот хлам, да, этот? который летел. Весь шмурдяк. Да. Чё, ну, Хорошо, да. Маленький гайковерт не захотел. Так, у нас тут интересные колотые шатуны. Это, конечно, все красиво, а вот это вот пипец. Вот это пипец. ну, это вот замена масла. Замена масла. Не замена масла. Ой. Ой-ой-ой. А вот юбка, ты видел юбку? Во-первых, маленькие шатуны. То Шатунчики. есть, видишь, место перекладки, то есть очень узкое. То есть, если нормальный большой шатун, вот, для сравнения сейчас. Да. Шатун с автомобиля Audi 80 Поршень. 90-х, ой, поршень, да. Поршень от Audi 200, Audi 100 от турбо двигателя, но они без турбо, просто здесь нету этой лужи. То есть просто поршень примерно в 2 раза по юбке длиннее. Насколько, смотри, да, толстая жировая часть. Угу. Ну, жировой поезд, да. Он. Какие кольца, естественно, тут все оба кольца этого поместятся в одно сюда. Наверное, да. Вот. Ну, поршневая, киевская, Вот это да, вот. очень печально. И это поршень с пробега с мотором там 1200, 300, 400, если не больше. А может и 500. Вот. И вот здесь вот как бы. Уф. Выдрано. То есть, к слову, это поршень, который еще походил, но была детонация, поэтому здесь вот разрушение есть. Но даже сейчас вам можно поставить, в принципе, двигатель. То есть это вот, ну, просто небольшая такая все. А здесь просто трэш. Тут перчатками чувствуются надиры, через перчатки. Просто. При том, что смотри, насколько здесь износ большой, да, и сколько. То есть он почему-то в одну сторону. Странно. Ну и просто грязь везде. Да и грязь жрала, очень много грязи, да, Вообще. просто все сожрано грязью. То есть Ну, у него голый блок. Голый блок. первый, можно сказать, ну так, Чуть-чуть. ну как бы, ну, глубокая, но не широкая. Второй А очень. второй просто его выдрало весь. Второй очень сильно. Третий. И четвертый, на удивление, как первый. Почему-то очень сильно выдрало второй горшок. Прям вообще. Ну-ка. Потому что здесь, смотри, с этой стороны, первый, если смотреть, Угу. вообще почти нет. Ну, полосочка. И четвертый почти так вот, риска, ну вообще минимум. Не знаю. И все именно почему-то вот эту сторону. Попало, может, и говно попало, нет? Не, ну видимо здесь как раз идет такт давления на сжатие. А, и он его типа перекашивал, что ли? или как? Ну его больше давит в эту сторону и А. да, из-за того, что Через поршень короткий, Мгм. его сильно переламывает. Через перчатки даже задиры чувствуются. Обрезиненные. Разбираем поршня, голову. Так, вот у нас один поршень. Ну что, кольцо одно, все, да? Так они все такие. Засажено? Вот последнее осталось не разобрано. Причем прямо сидит, да? То Не есть оно, ну, то есть оно почти неподвижно, еле-еле. То есть Хорошо закоксовалось, да? вот как бы. Да и по этим-то видно, вон очень много говна. Ну, то есть вот. Ой, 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 ой. Да и здесь вон куча грязи. Ну, то есть оно уже не работало. То есть, и поэтому, собственно, все тоже в коксе, Ну, отсюда масле. объяснение вот этого всего, да. Так оно все, да, это и вот как бы, вот оно типа наборное. Остатки набора. Вот, видишь, внутри. Хотя и маслоканалы-то жирные, да, вот эти вот. Ну, все закоксовано, все забито, то есть все кольцо. Оно не работало. Да тут ничего не будет работать. Грязи, конечно, очень много в блоке двигателя. Приехало у нас все.
Откуда приехал-то? Откуда надо? Чуть-чуть, единственное, чуть-чуть плохо От помыли. Чуть плохо помыли. Будем, да, отмывать. Домой. Плоскостя сделаны. Колечки. Плохо тоже шлифовано. Хончик-то какой. Проточено, нанесен хон. То есть вот кольцо. Все в идеале. Кольцо Зазорчик. замыкается хорошо, Много. да. Окня 05. Пальчики. Совсем. Красиво. Коленочка. В процессе производства, то есть вот эти вот кусочки все не очень хорошие. И Забавно, они как да. бы, Это вот так на заводе блоки льют, да? да, то есть Вон, не смотри. очень качественно. Ну, это удешевление производства, как бы. И, блин, где тут, ладно, сейчас. Он в теории может легко отвалиться и попасть. То есть, допустим, вот небольшое усилие, но вот это ладно, держится. Да, Вот, гнутся, вот, гнутся. вот они отваливаются при желании. Ну, то есть это как бы не факт, но все равно, то есть при капремонте двигателя мало кто Ой, уделяет внимание таким вещам, отвалилось, но да? это все как бы лучше убирать. Мы как бы все это вот, вон они все отваливаются, гнутся, и не очень хорошо это. Ну, так вот, Hyundai Kia. Да реально грубо, прям очень. Вот так все убирается, чтобы не было этого. Делается абсолютно. Доводим до совершенства G4 KD. То, что не сделали с завода. Коленвальчик пришел с полировочки. Коленвал живой. Продолжим сборочку. А так, да, G4 KD, конечно, с охлаждением имеет серьезные проблемы. Нижняя плита очень неудобно для мойки. Отмывали все вот это дело. Очень грязные были детали. Клапанная крышка, вот этот поддон. Этот поддон. От поршней нам нужны только шатуны, поршни на выброс. Все задрано. Все убито как следует. Много этих бурубухов, конечно, тут отливок, косяков. Можно брать стамеску обычную, молоточек, и не спеша, как этот плотник, дорабатывать, чтобы маслица везде сливалась, не застревала, грязь вся эта вот не осаживалась. Косяки, конечно, по отливке поражают. Ну, корейцы наштамповали. Убрали все различные шмурдики отливки, если делать, то качественно. Мало кто этим заморачивается. Убрали вот из таких маслоканалов на натяжитель все это дело. Неизвестно, отвалится все это или нет. Вот здесь была ступенька здоровая, здесь какие-то косячки. Все должно быть гладко и красиво. Так, голова у нас отшлифована. Готовим к сборке. Клапана как новые. Все в идеале, поэтому нет смысла менять исправное на новое, как многие любят. Клапана, да, клапана четкие. Головка в хорошем состоянии, в отличие от низом. Побегает. Распредвалы у нас живые. Также нас ждет разборка фазиков. Сейчас приступим к разборке маслонасосу, мойки, всего. Забрали маслонасос. Ну, что-то вот тут попало. Борозды есть. Это так под вопросом. Сейчас закинем все в таз химии. Все помоем. Посмотрим дальше, что как. Ну и здесь часть добра отмоем. Натяжители, все, цепь можно в пакет. Все, уже приехало новое. Помоем валы и приступим к разборке фазиков. Убираем мой маслонасос. Сеточка не вынимается, она Сеточка не завальцована, да? по идее можно, конечно, Но это не надо делать. сложно. И вот нашли там какую-то, думаю, сначала, что это ветка, Ветка. а это, А это герметик, которым испоганен Причем- весь двигатель. причем заводской герметик, он Герметик заводской. оторвался, ну хорошо, что он задерживается, но тем не менее какие-то вот его мелкие фракции могут Гуляют по двигателю. пролетать, отвалит, потому что он вот ломается весь. Ну, Hyundai Kia мажет обильным герметиком все. Да, бывает и такое. Но это, я думаю, скорее всего, частный случай, вряд ли. Это у всех такое. На постояночке, да? Чё-то- Так, разборка фазиков. А что за песок этот? Там был? Грязь? Ну вот это да. Притирочный песок. Апексы. Прикольная фигня. Этот фазик посложнее разбирается. С пружиной разберем. И также тут нужна головка специальная. Ну, грязь есть, но не так много, как в двигателе. У нас установка
вкладышей. И самое интересное у нас... Что родные вкладыши чуть уже, чем ремонтные. То есть, если посмотреть, то есть Опа. разница вот... Ну, это не ремонтные, это точнее не заводские вкладыши хюндаевские, а фирма King, то есть хорошая фирма, качественная, в принципе, делают. То есть вкладыш вообще отличнейший. И он чуть-чуть шире. Но самый прикол, что даже этот широкий вкладыш все равно уже. Не захватывает он, да? То есть, если посмотреть, то есть вот с двух сторон, то есть как бы большая достаточно нерабочая поверхность. То есть, а с заводским вкладышем как бы она Еще меньше. еще больше, не меньше, а больше. Ой, да. То есть, если вот по краю положить вкладыш, как он примерно, то есть вот сколько Так нерабочая поверхность. и на этих, да, Ну получается? и шатуны, скорее всего, то же самое, да? Забавно. Ведь можно было сделать чуть побольше и дольше бы ходило, да, для Ну ресурса. да, потому что здесь тоже, видишь, есть место, куда его чуть-чуть расширить, но все есть. Есть. Это бы тоже дало толку. Да. Странное решение. Техническое. Скорее всего, специально, чтобы поменьше ходило. Чем уже вкладыш, тем больше на него накрутка. Собирать будем вот на такой штучке классной. Специальная молибденовая паста для сборки. Ты будешь снимать, нет? Угу. Все, она есть. Еще масло, да? Надо немножко ее про это пробрызгать, чтобы пошел чистый молибден. Ну да, надо и микро какие-то эти заделывать, да? Состав Ну, написано в описании Ликвимоли, что он остается там навсегда. на весь срок. Колено установлено, вкладыши. И момент затяжки за 3 этапа. Третий этап затяжки болтов. 125 градусов, но еще проверяем вот такой штучкой. Момент. Бликует. Во, интересная фигня. Так, чисто для себя. Тоже делаем то, что мало кто делает. То есть заводские дефекты. Ну, как бы, не то чтобы дефекты, но вот здесь вот есть вот ступенька, если приблизишь. То есть вот видно, что здесь, видишь, проточка фрезой прошла. Угу. И здесь ступенечка. Вот в этом месте как бы образуется тоже слив потока, турбулентность не очень хорошо. А здесь во внутренних, то есть вот тоже ступенечка есть, вот она. Вот здесь. Ага, вижу. Никто это как бы никогда не делает. То есть я и сам раньше не делал, никогда не знал об этом. То есть такой Травников, теория ДВС, он все это объясняет. Канал То известный, есть, да? И вот это все, то есть, соответственно, вот здесь уже значит что-то делать. То есть вот оно сглаживается, чтобы было гладкое, фрезами проходится. То есть это как бы, ну, вроде мелочь, но из таких мелочей складывается общее. Плюс здесь еще дополнительно есть дефекты такого литья. То есть вот, допустим, вот такие воздухи, которые... Это просто отлит, и здесь канал вот этот просто отлит, он никак не точится. То есть он вот как отлит, так и есть, протачивается только вот под седло. Где вот фреза доходит, вот она стащила, а это все вот как отлилось, так отлилось. И здесь таких очень много, то есть вот голубок, смотри, видишь, какой прям с этой стороны видно. Такой вот прям здоровый. То есть это все как бы, ну, не очень хорошо для наполняемости. Ну, как бы, может и пофиг, но в целом, как бы, если делается ремонт, то делать его качественно, и такие моменты нужно убирать, почти это небольшие труды, зато даст эффект. Портинг, по сути. Портинг каналов, да, так и называется. Голова собрана. Сейчас будем проверять новые поршни. Так, у нас новые поршня. Вставляем весы, да. Промерочка. 299,5. Так, клади его на блок, нет? Ну, да, это ГБЦ. Ой, ГБЦ, да. 299,5, прям вообще четко. Типа автоверт может? 299,3, вообще. А 0,2 это не критично. 299,7. Ну, подточить может. Вообще, можно сказать, отличные поршня в одной весовой группе, идеально отлиты. Ну, вот они, видишь, помечены все. А, весовая группа помечается, да? Прикольно. Ну, просто во многих это ни о чем не говорит. Все равно оно. Все, головка тоже готова.
все сделано. Так, прогрели шатун, пробуем загнать. Замороженный чуть-чуть палец на горячую. Ты ж как зашло-то, елки-то. Красота. А прессом давим под тонну, да, практически? Собираем кольца поршневые новые, тоже нюанс, который, вот смотрите, да, мало кто знает про установку поршневых колец. Это кольца наборные маслосъемные, у них вот эти две половинки. У них изгиб, они гнутся всегда только в одну сторону. То есть вот если мы возьмем, вот это гнется сюда, соответственно, это гнется в ту сторону. То есть их надо ставить именно вот таким образом, чтобы они, разгибы были в разные стороны. Потому что если вот мы его просто перевернем, оно будет гнуться уже в эту сторону. То есть у них конструктивно изгиб, тут они всегда гнутся в одну сторону. Как ты их не ставь, то есть вот это мы тоже можем так перевернуть, и оно сейчас будет гнуться наружу, а не внутрь. Как его не бери, оно всегда будет гнуться наружу. То есть это требуется, чтобы, потому что когда поршень идет вверх-вниз, чтобы масло собиралось правильно. Мало кто знает про такой нюанс установки вот этих колец, хотя он написан в литературе, но у нас никто не читает, и почти все поршни, которые я разбирал, были собраны неправильно. Сборка двигателя идет полным ходом. Правильно затягиваем болты, проверяем все моменты по книге. Герметик наш также правильно наносить, потом лишнее срежем. Герметик Виктор Рейнс, герметик также не жалеем. Масло, насос собран, установлен. Редукционник сейчас поставим. Насос почищен, насос в хорошем состоянии. Не забываем менять все прокладочки на новые. На маслостакан, помпы и вообще как бы весь набор прокладок уже пришел давно и сразу. Колечки всякие на впуск там. Все это важно. Так, сейчас будем сравнивать вторую новую цепь. Клапана фаз новые. Продолжаем сборку. Сборка двигателя практически завершена. И есть такой нюанс, когда при шлифовке ГБЦ и шильдблока вот здесь образуется ступенька, ведь плоскости уменьшились, это подупало, здесь примерно 0,3 мы померили. И мало кто уделяет этому внимания. Сейчас будет точный замер. Крышка поедет передняя на шлифовку, чтобы убрать ступеньки с обоих сторон. Значит, здесь будет течь. А то здесь, масло. да, может течь, как бы, ну, на герметик присирать не очень хочется, надо сделать. А тут, слушай, я думаю, даже если герметиком все равно, тем более, что здесь как раз масло, оно, считай, вот сюда будет постоянно бить с цепи под давлением каким-то, ну, все равно его будет сюда, считай, центробежной силой закидывать, и здесь Ну да, нюансы насирай, вот не насирай важны. герметика, скорее всего, все равно потечет, и, возможно, у многих такая проблема после капиталки есть, и они там мучаются, меняют прокладки, насирают герметика, а проблема в том, что просто не отшлифована передняя крышка после того, как зашлифован блок промерочка и ГБЦ. И, соответственно, снизу, да, получается? Да, тоже? снизу то же самое. То есть снизу здесь минимум, прям вообще. То есть в основном вся высота ушла почему-то здесь. То есть Так сжалось, может? А направляйки надо посмотреть, где направляющие. То есть, ну все, сейчас промерим, снимем плоскость. направляющие в блоке, все правильно. Возможно, направляющие блоки. Направляющие в блоке, поэтому низ-то все правильно. Низ дома, Нос да? по заводу, и вся толщина, которая у нас ушла, сошлифована сверху и снизу, она вся вылезла на верхней части. Вот такой моментик. Так, резиночки новые, клапанные крышки, свечных колодцев, новый термостат, резинка дросселя, где она тут? Пум-пум-пум-пум. Так, новые резинки впуск будут сейчас старые, выковыриваем. Помыли сам шланг, вот здесь даже песочек был, магистраль точнее. Да, новая резиночка тоже на маслостакан, на помпу. Все прокладочки не ленимся, меняем. Колечки на фазики. Сами клапаны новые. То есть важно менять все вот эти вот расходнички, резиночки. Все ставить. Так, сальник коленвала еще не стоит. Сальник коленвала задний, сальник коленвала передний, Виктор Рейнс. Резиночки всякие на впуск, на дроссель. Все вот это важно, чтобы все было новенькое.
И в запас сразу взяли второй масляный фильтр на следующую замену масла через пару тысяч. Ну и фильтр воздуха новый. Еще различные резинки. Сборка двигателя практически завершена. G4KD имеет, конечно, ряд проблем. Была доработана система охлаждения. Новые поршня, кольца, все резинки, прокладки, поршневая. Коленвал был живой. Двигатель собран. Сейчас ожидает установка автоматической коробки и установка двигателя на автомобиль. Запуск, наладка. Главная проблема — это вот это охлаждение двигателя. Вот это выход жидкости с блока. Как бы это с головы. То есть доработали систему охлаждения. Будет менее жаркий блок. Не так должно его задирать. Надеюсь, будет ходить долго. Заводской ресурс двигателя очень печальный. Двигатель G4KD собран. Система охлаждения отлично доработана. Новая поршневая. Колечки, вкладыши, всякие резиночки. Более-менее все отлично. Все собрано на хороший герметик видео. Все по моментам, по мануалам. Все затянуто правильно. Остается немного времени до установки в тачку. Наконец-то пациент у нас висит. Двигатель готов с коробкой к установке. Все собрано, остальное накинется потом. Будем забрасывать моторный отсек этого, так сказать, автомобиля. Автомобиль неплохой, но двигатель, конечно, по конструкции говно. Теперь будет лучше. Перед установкой двигателя проверяем навесное оборудование. Ролики, в принципе, живые, но все сухие. Все ролики сухие. Сейчас будут все разобраны, промыты, заложена новая хорошая смазка. Новая хорошая смазка. Также предложим посмотреть стартер. Смотрите его на сухость, на щетки, на то, на сё. Автомобиль не новый. Также предложили разобрать генератор. Генератор у нас сухой, подшипники все сухие. Вопрос щеток. Все это можно откапиталить, пока автомобиль висит. И также было предложено поменять масло в автомате. Клиент сказал, менял, располовинить автомат и махнуть фильтр, пока есть к этому доступ. Клиент отказался. Говорит, масло менял, фильтр оставим старый. Ну, масло действительно свежее, как бы. Просто предложили, поскольку данных у нас особо нет. И еще такой важный момент. Да, клапан стоит новый. Старые клапана у нас продралась аж сеточка, неизвестно в каком они состоянии, решили их не ставить. И вот пришел второй клапан. Проверяем на наличие коробочек, оригинальность товара, пакетики все должны быть запаяны, наклеечки, то есть все это очень важно. И цепь также, и натяжители, и башмаки, все надо проверять, потому что двигатель по ремонту продукт ходовой, много подделок, даже есть поддельные коленвалы и все остальное, поддельные маслонасосы. Все это опасно. Помпа у нас в хорошем состоянии. Шкив тоже особо был без выработки. Установлена уже часть датчиков. Двигатель готовится к установке. Двигатель установлен. Фишка коленвала снята. Все собрано. Свечки вынуты, катушки. Сейчас будем наполнять двигатель маслом. У нас 6,5 литров влезло масла. Потихонечку. Давай. Компрессия какая хорошая. Двигатель установлен. Только что крутили стартером, наполняли маслом. Делаем первый запуск. Давай. Вполне прямо нежно, мягко. С учетом, что новая поршневая, вкладыши. Еще даже ничего не притерлось. Давление масла вроде, да, сразу? Это плюс. Жиденькая маслица залита. Угорает коллектор. Прокладки. Работает класс.
замер компрессии на холодную. Дувай. Хорош. Hyundai X35 была тоже ошибка по катализатору, и он наплавлен. Сняли, поменяли шпильки, убрали одно соединение, выхлоп поставили разборным, варили небольшой резонатор, все соединения смазаны, коллектор снимался, родной катализатор снят, имеет вот здесь ямку миллиметра 3-4, ну и соты побитые оплавленные, где-то из забитости, то есть разрушение катализатора было. Форсунки приехали с мойки, сейчас их будем ставить. Две лили хорошо, две так подзабитые, ну и одна вот последняя прям совсем подзабитая. Проверили, промыли, вкрутили манометр для замера давления масла. Сейчас будем ставить форсуночки и уже пробовать заводиться с замером давления для проверки. Двигатель нагрелся, идет замер давления масла на горячую. Давай газику чуть-чуть. Четверки, да? Хорошо, хорошо держит. Проверочка обязательно. Доварили выхлоп. Резонатор установлен. Еще и штатный. Сейчас будем пробовать заводить, чтобы изменился звук. Автомобиль уезжает из ремонтной зоны. Двигатель шепчет. Двигатель шепчет. По автомобилю еще есть ряд работ, не работают ПТФ, нужно разобрать по ходу сам переключатель, как написано, проверить колодку, питание на ПТФ не приходит, лампочки протестировали, и как бы, конечно, в этом плане придется поработать. Еще у автомобиля подгнил лонжерон, снизу будем переваривать. Еще дополнительно поменяли тормозную жидкость. Поменяли тормозную жидкость. Перебрали все суппорта. Был подклин. Автомобиль работает хорошо. Есть небольшой удар. Чуть-чуть. Двигатель поднагрелся, работает более-менее ровно. Автомобиль, надеемся, будет дальше радовать. Ну да, еще есть кое-какие работы небольшие по нему.